Привет. Демонтаж открыл квартиру с новой стороны. Стена между ванной и кухней еле стоит. Местами штукатурка держалась на дверных рамах, а стояк канализации прогнил насквозь. Трубы водоснабжения в таком же состоянии. Нужно писать заявление в УК на замену стояка. Полный демонтаж до кирпича не мой метод. Отслаивающийся от основания штукатурку собьем, а крепкие участки оставим. Это экономия как на материалах, так и на работе. Экономить можно, но не на коммуникациях. А завтра уже выходит электрик на полную замену проводки. Подписывайся на канал, будет интересно.